Привет, Каскадос! Сегодня у нас 23 сентября. 23, да, Пашуня? Да. Погода просто бомбезная. 26-27 градусов. Море тоже очень хорошее. Отдыхающих, как ни странно, много. В каждом доме по 2-3 квартирки заселены. Каскадос норм? Да. Все понятно, все хорошее. Мне больше всего нравится Экопарк. Там больше всего, там классные качели, горки есть. 2 горки, много качель. Еще есть там зайцы. Еще есть белочки, черепашки и лошадки. Но мы сегодня ходили, лошадок не было. Как обычно, сейчас подойдем, посмотрим, как водичка. Море спокойное, очень теплое. Все купаются, загорают. Так что октябрь не предел, можно отдыхать. Сегодня кормим чаек, бакланов и всех, кто есть. Вон Ванчика. Вверх! Вверх кидай, Вань! Высоко вверх! Молодец!